Интересно, интересно. Чего это у нас там случилось? У нас там черные тучи, и сегодня заорала сирена. Как я не люблю этот звук. Что это они? Одурели? Да я не знаю, отдурели, не отдурели, но там, смотри, черная туча. Ну что? Якобы может, наверное, речка разлиться. Вот сирена орет. Вон там светлое, там за ней. В общем, посмотрим, что к чему. Орет сирена в Архипоосиповке сегодня в 11 часов 01 минуту. Все? Заглохли? Нет. Леха ушел туда, да? Все.